Александр Пушкин. Не дай мне Бог сойти с ума. Нет, легче посох и с ума. Нет, легче труд и глад. Не то, чтоб разумом моим я дорожил, не то, чтоб с ним расстаться был не рад, когда поставили меня на воле. Как бы резво я опустился в темный лес, я пел бы в пламенном бреду, я забывался бы в чаду нестройных чудных грез. И я б заслушивался волн, я глядел бы счастье полн в пустые небеса, и силен волен был бы я, как вихрь, роющий поля, ломающий леса. Да вот беда, сойти с ума, и страшен будешь, как чума, как раз тебя запрут. Посадят нацепь дурака, и сквозь решетку, как зверка, дразнить тебя придут. А ночью слышать буду я не голос яркий соловья, не шум глухой дубров, а крик товарищей моих, да брань смотрителей ночных, да визг, да звон оков.